Аїнська амбасада в Бангкоку в облозі, а вітчизняний МЗС наполегливо рекомендує тим, хто пакує валізи до Таїланду, оминати його столицю десятою дорогою. Дипломати раді співвітчизникам, туристам одразу вирушати до місць запланованого відпочинку. Підстави для застережень більш ніж серйозні. Загони червоних сорочок пустили до Банкока червоного півдня. Місто в вогні там постійно стріляють. Загальна кількість загиблих сягнула 83 осіб. Ми зв'язалися з очевидцем подій в Бангкоку. Наш росіянин, який зараз мешкає в столиці Таїланду, телефоном повідомив про те, що бачить на власні очі. Нахожусь дома, потому что объявили комендантский час. Дороги перекрыты. World Trade Center здание полностью сгорело. И до сих пор там стреляют. Смотрел улицы, на которых красные находились, краснорубашечники. Зрелище не из приятных. Полно этих всяких шин, грязи. 34 здания подпалили. Разбивают стекла, заливают туда бензин, разбивают АТМки, обливают все бензином. И только военные переходят их не границы, они тут бросают огонь и все это пылает. Это не, не, не компьютерные съемки, это на самом деле. Торговый центр он здесь один. В общем, разбивают стекла, заходят туда, обливают бензином и, и подпаливают. И уже рухнули. И до сих пор там стрельба. Многие въезды заблокированы военными. Но аэропорт работает. Подъезжайте, показывайте свой билет и паспорт. Вас пропускают. Украинское посольство тоже в осаде, там все в вот баррикадах, там до сих пор стреляют. Там боевики остались. Таксин же подтвердил, что он платил деньги этим людям, это наемники.